Казахский язык, он не то чтобы легче, он просто понятнее по построению. Интересен еще и тем, что изучив его, в принципе, вы поймете, о чем идет речь во всех тюркоязычных странах. То есть это неплохо, это такие ворота для восточного мира. Как за 15 секунд зрители могут увидеть не просто смешные ролики, но и узнать новые слова на государственном языке. Как выучить язык, есть множество методик и примеров. 3 русских парня 8 лет назад предложили свое видение решения данной проблемы, создав аккаунт в Instagram. Там за 15 секунд зрители могли увидеть не просто смешные ролики, но и узнать новые слова на государственном языке. Анау жанда орыстарға ең жақсы гүлдерді беріп жіберші тезірек, жарай ма? Кімге гүл? Бір қызға сыйлау үшін. Қызға? Русское трио с казахским колоритом. Костанаец Сергей Закора, карагандинец Семен Махов и павлодарец Евгений Шварнев родом из КВН, того самого, что стал родителем проекта Орыстар. Сергей и Семен, еще будучи студентами КИМЭПа, начали играть в КВН в команде Марзабека Еркебулана. Поскольку шоу проходило на казахском языке, поначалу им попросту приходилось заучивать фразу, но сегодня они уже даже прилично говорят на языке абая. Евгений занялся изучением языка после переезда в Алматы. Отправившись в южную столицу, казахский знал ровно на том уровне, что дают его в школе и вузе. Окунувшись в разговорную среду, настроившись на необходимость овладеть им, сделал это. Проблем языком нет, а вот литературный пока хромает. Негізінде қазақ тілі ол өте күрделі тіл. Мен салалас құрмалас сөйлемдерді құрастыра алмаймын, өте қиын. Евгений признался, что, взявшись за путь абая, был вынужден постоянно прибегать к словарю. У меня знание разговорного, а не литературного языка. Книги – это несколько другое. Но все преодолимо, было бы желание, уверен молодой человек. Знать любой язык полезно, это расширяет не только круг общения, но и возможностей. И их шоу тому доказательство, уверен Евгений. Изначально был дуэт Сергея и Семена под шутливым названием «Два борща». Но с приходом третьего участника Евгения образовалось уже знакомое всему Казахстану трио Орыстар. Орыстар. Говорят, что до прихода монголов на территорию страны казахи были светлыми и голубоглазыми. В этом случае Орыстар точно казахи. К тому же в своем шоу они используют казахский колорит в стиле стендап. Надо признать, что это стало новым влиянием казахского юмора, у которого сегодня уже достаточно пользователей. Но эти ребята были первыми. За первый месяц на их аккаунт подписались более 13 тысяч человек. Сәлеметсіздер ме? Новая фраза «Давайте пить чай». Шай ішейік! Жігіттер, шай ішейік! Рахмет, мен кеттім. Кетті. Ал енді өзіміз дұрыстап шай ішейік. В какой-то момент было принято решение оформить 15-секундные ролики, полновесный сериал на экран, и что телеканал НТК предоставит для него показа эфирное время. Первый сезон метод Орыста прошел на ура, поэтому было решено делать второй Орыстар в Шымкенте. Исходя из названия, снимали его на месте указанной локации. Участники проекта, можно сказать, 1,5 месяца прожили на съемочной площадке. Третьего сезона не случилось, но это не значит, что в этом проекте поставлена точка. Продолжение возможно, но в несколько ином формате. Проект оказался отличной комедией, по которой соскучился зритель, прежде всего молодой, а заодно он исполнил функцию нестандартных языковых курсов. Локдаун. Нынешняя пандемия внесла коррективы во все сферы жизни. Работники шоу-бизнеса пострадали в первую очередь и застряли в состоянии бездействия надолго. Время онлайн-выступлений закончилось. Впрочем, команда Орыстар руки не опустила, работает в том же направлении.
Пусть и изменилось их место локации. Так Евгений Шварнев вернулся в родной Павлодар, где ведет сразу несколько проектов. Теперь их аудитория YouTube и TikTok. Две платформы имеют разного зрителя, и тем, наверное, интересно оттачивать свое перо. Например, шоу «Тест на казаха», когда каждый участник, как правило, это местная знаменитость, проходит своеобразный тест, связанный с казахским менталитетом или языком. Например, расшифровать переведенную русскую песню или назвать то, без чего не может обойтись казахстанец. В качестве подсказки всего лишь одна буква. Мы всегда работали втроем. Этот период локдауна внес существенные коррективы в наш творческий союз. Каждый из нас сегодня занимается тем, что ему более близко. Думаю, каждый из нас приобретет хорошие навыки продюсирования, как собирать команду, выстраивать контент, делать YouTube. Кто-то пишет сценарии, кто-то снимает. Как и раньше, вместе придумываем проекты. Пусть пока на расстоянии, говорит Евгений. Несмотря на удаленку, ребята планируют новые совместные проекты. Главное дождаться локдауна. Я из города Кустанай, я там родился. Приехал сюда учиться в 18 лет, в 17 даже точнее. Вот. И, собственно говоря, окунулся в атмосферу совершенно другую. Явно прослеживались тенденции к тому, что люди больше разговаривают на казахском языке. Я играл в КВН, в казахский. Началось все с того, что я объявлял номера, спрашивал у капитана, как это вообще переводится, он мне переводил, и это у меня откладывалось в голове. Анау жанда орыстарға ең жақсы гүлдерді беріп жіберші тезірек, жарай ма? Кімге гүл? Бір қызға сыйлау үшін. Қызға? Я понял, что можно изучать его, что можно разговаривать, что не будет какой-то проблемы, если ты вдруг ошибся. Казахский язык, он не то чтобы легче, он просто понятнее по построению. То есть здесь окончание, здесь порядок слов предложения. Сіз қазақша түсінесіз ба? Кім? Мен ба? Ха! Қуасыздар ма? Қайдағы қазақша? Жоқ, мен қазақша түсінбеймін. Ештеңе түсінбеймін. Бар ғой? Негізінде қазақ тілі ол өте күрделі тіл. Мен салалас құрмалас сөйлемдерді құрастыра алмаймын. Өте қиын. Интересен еще и тем, что изучив его, в принципе, вы поймете, о чем идет речь во всех тюркоязычных странах. То есть это неплохо, это такие ворота для восточного мира. Не надо говорить тяжело, не могу, вот прям не дается. То есть этот барьер убирается, и когда вы начинаете разговаривать, выучите одну фразу, примените ее, посмотрите на эффект, вам захочется еще. Нужно такую себе создать базу из каких-то слов, из каких-то предложений, то есть те вещи, которые в повседневной жизни используются. И вот именно это и будет основой всего. То есть, а это сделать не так сложно. Это главное вот, понять, что ты хочешь сказать, перевести, один раз сказать, и у тебя уже запишется на твой жесткий диск. Казахша сөйлеу оп-оңай. Что хочется тем, кто только начинает учить, сказать, просто разговаривайте, и все. Если вам понравилось видео, прошу вас, поставьте лайк. А если не понравилось видео, прошу вас, поставьте дизлайк. А также прошу вас, напишите в комментариях, что вы думаете по поводу этого видео. Нам важно знать ваше мнение. Мы стараемся для вас делать интересные видео. Всех благодарю, что были с нами. Всем желаю крепкого здоровья и удачи. До новых встреч, друзья!